Здравы будьте еси, аз есмь царь всея Руси Иван Васильевич. Просили меня речи молвить. Поздравляю тебя с новогодием. Веселися, пируй, да потешайся от души. На то и праздник даден. Возжелаю тебе лепоты да пригожести, трапезы сытной, яств на столе редких заморских, чарки с водкой анисовой, да с брагой медовухой. Бражничай, только елика не сильно, не прибуйно, чтобы не валяйтесь с гостями под лавкою в светлице. Пожелаю богатства да благолепия, жития в терему, хошь в палатах каменных, друзей премудрых да надежных. Труды твои праведные, паки тебе успехи преподнесут, славу народную. Без нужды тебе жити, да без хворобы. Счастья тебе великого, любови изобилия. Встречай Новый год в радости. Зело радостно. Начальника просил всех поздравлять с Новым годом. Он желаемо вам счастья, денег и любви большой. С Новым годом! Ура! Здрав будь, боярин. Будьте здоровы. Глюшницу водку делала. Кислятина. Скучно без водки. Надя, у тебя бражка есть? Плохо мне, Надюх. Ну, за солидное мужское молчание. Я, конечно, как генерал тосты говорить не умею. Я скажу проще. Ну, за понимание. Ну, закусывайте, Маргарита Васильевна, закусывайте, все оплачено. Если хотите знать, нам, царям, за вредность надо молоко бесплатно давать. Журнал здоровья так прямо и указывает. Нервные клетки не восстанавливаются. Ой, ангелочки. Пан атаман, кони стоят пьяные, хлопцы запряжены. Танцуют все! А пес с ними. Сердечко, стук, чувствуй ласковый, мне играй. Будь богиней души
От сосны мне, Новый год, от сосны мне, девчоночки. А ты мне в Новый год, от сосны мне, оторви иголочку. Гуляет Новый год, пацаны всей страны, и поют девчоночки. Как говорится, хорошо. А хорошо жить еще лучше. Точно.